Здравствуйте, дорогие телезрители, дорогие подписчики, с вами я, Вуй, и я сегодня буду показывать вам автоматический камин. Ну, кто хочет это, чтобы не ставить и чтобы не горел. Вот, смотрите, горит. Сейчас нажму на рычаг, не горит. Нажимаю, горит, не горит. Все такое. Сейчас я вам покажу, как его устроить. Делаем вот такой камин. Ну и прокапываем раз, два, три блока, ставим липкий поршень, ставим вверх этого липкого поршня, ставим адский камень, прокапываем опять с той стороны 3, опять ставим редстоун вот так. Потом ставим сюда редстоун и потом ставим так 2 блока и тут. Тут ставим рычаг, а ну посмотрим, о, работает. Теперь ставим блок. Ставим раздатчик, убираем блок, ставим в раздатчик, в раздатчик ставим огненные шары, вот, ставим, теперь вот так делаем, так, и так, нажимаем на рычаг, та-дам, ну теперь поставим, может поставим вот так, ну если хотите ставьте вот так, тоже нормально, вот, нажимаете. Вот, смотри, сами. И этот стреляет вот сюда огненными шарами и прям в это. Ну и все. Вот мой механизм. С вами был я, Вуй, и это был мой механизм. До новых встреч. Пока.